Количество вновь выявленных случаев заражения коронавирусом в регионе с каждым днем только увеличивается. Вместе с этим учащаются и рейдовые мероприятия Роспотребнадзора. Под прицелом абсолютно все: продуктовые магазины, торговые центры, места общепита, общественный транспорт и салоны красоты. Меры предосторожности и требования к предпринимателям и простым гражданам все те же. Соблюдение социальной дистанции, обработка рук, поверхностей и, конечно же, масочный режим. При этом в каждом из этих предприятий в наличии должны быть антисептики, наглядная агитация и разметки для посетителей. Действуют ли предприниматели согласно новым требованиям в Карабулаке, проверяют сотрудники Роспотребнадзора совместно с местной администрацией. У вас нет разметок, ограничений? Вот этот я поставил, черный есть у нас. Ты себя огородил, а для покупателя дистанции у тебя здесь нет. Это сделаем. Без нарушений, как видно, здесь не обошлось. Владелец обязуется устранить их в кратчайшие сроки. Однако масками для посетителей запаслись. Антисептик прямо у порога. Также заявляют, что все поверхности регулярно обрабатывают хлоросодержащим средством. Ведь вирус может сохранять жизнеспособность от 3 часов до нескольких дней. Вот несколько раз в день протереть. Вот так. Есть люди, которые не соблюдают, не выпускаем в магазине. Вы не запускаете в магазин? Нет. Когда вот человек должен на маске, мы там написали это предупреждение. Но можете там посмотреть. У нас вот даже на 2-м этаже все на масках. А эти маски для чего у вас? Это запас. Вот вдруг бывает у кого-то нет. Я даю. Далее сотрудники в погонах направились в местный салон красоты. Работники встречают проверяющих в средствах защиты. Правда, не все так гладко, как хотелось бы. С весны вы не успели повесить вывеску о том, что без масок. У нас была вывеска. Мы просто ее сняли, когда мы... Дома, у вас вывески нету. У вас для посетителей масок нет. Маски у нас есть. Нет у вас. Просто мы их не положили, а вообще есть. Вот надо положить. Бьюти-индустрия всегда являлась одной из отраслей с высоким риском заражения. Здесь мастер непосредственно контактирует с клиентом. Для COVID-19 это благодатная почва. Риск распространения увеличивается в разы. Сами клиенты заявляют, что администрация салона без масок их не впускает. И благодарны за такую заботу о здоровье посетителей. Они мне, вот я подошла, вот эта девушка мне выделила маску, сказала, без маски у нас нельзя. Не менее опасные места общепита. Здесь работники при контакте с посетителями обязательно должны соблюдать масочный режим. Так, в этом заведении Карабулака ощущение, что пандемия их территории совсем не коснулась. Маски не оказалось ни одного человека из рабочего персонала. Нет ни разметок, антисептиков и информационных наклеек. Каждые 2 часа. Этого не делается. Каждые 2 часа. Этого не делается. Давайте правде в глаза будем смотреть. Сотрудники Роспотребнадзора провели разъяснительную беседу. Напомнили, что важно заботиться не только о здоровье посетителей, но и о собственном. Потенциальный зараженный человек, если зайдет, он может заразить всех. С весны уже сколько раз здесь проверки были, сколько раз предупреждали. Хажил Ерди, вождия, администрация, Роспотребнадзор. Постоянно предупреждать решил. Но не все так плохо. Например, этот продуктовый магазин с самого порога отличился дисциплиной. Без масок здесь никого и не встретишь. А для тех, кто забыл взять с собой, продаются по выгодной цене на месте 5 рублей. Администрация магазина заявляет, что принимает все меры для защиты своих работников и потребителей. Обработка помещений, полностью рабочих поверхностей, то есть это вплоть до холодильников, до столы. Полностью к чему прикасаемся в течение дня. Каждое утро всему персоналу измеряют температуру. Средства индивидуальной защиты выдаются регулярно. Их меняют каждые 2 часа. Признаются, что привыкнуть к ним до сих пор тяжело. К этому сложно привыкнуть. Но приходится вынужденная мера для защиты и себя, и населения, конечно. Приходится защищаться. А клиенты как реагируют? Уже более спокойно. Вот в первую волну, да, было много агрессии, невозможно было попросить надеть маску, проходили без маски. Роспотребнадзор совместно с ГИБДД штурмуют сегодня и общественный транспорт. Салоны машин обязательно нужно обрабатывать хлоросодержащими средствами. Также в наличии должны быть антисептики и наклейки с напоминаниями. Однако у большинства водителей их не оказалось.
Проверяют и не только водителей, но и пассажиров. В последнее время людей в масках стало гораздо больше, чем еще 2 месяца назад, отмечают проверяющие. В ходе рейда также проводят профилактические беседы с гражданами. В зоне риска, у вас возраст в зоне риска, поэтому если вы на общественном транспорте ездите, вам нужно обязательно. Большинство жителей Карабулака осознают важность соблюдения санитарной безопасности и что на объектах оказания услуг самый высокий риск заражения. Если говорят надо, значит надо. есть маски. Общество даже будет Призывы соблюдать масочный режим, они вас раздражают или как? Нет, не раздражает. Тесно с надзорными органами в период пандемии сотрудничают и муниципалитеты. Администрация Карабулака регулярно проводит работу с местными предпринимателями. Также контролирует деятельность некоторых заведений в ночное время суток. Да, были моменты, когда нарушают, выявляю этих нарушителей. Я предупреждаю, что будут приниматься конкретные меры по административному наказанию этих людей. Были такие моменты, но в основном прислушиваются, понимают ситуацию. В целом, обстановкой в Карабулаке сотрудники Роспотребнадзора остались довольны. Убеждены, что многое зависит от ответственности владельцев объектов оказания услуг. Но не менее значима и сознательность жителей, подчеркивают надзорные органы. Конечно же, если сегодня предприниматель занимается бизнесом и у него определенное количество работников, он должен думать о них. Он должен обезопасить в первую очередь своих работников, также наших потребителей, которые пользуются их услугами. Если каждый сознательный человек будет себя вести правильно и соблюдать эти меры, на самом деле эти меры не такие сложные. Нарушения все зафиксированы. Далее надзорные органы будут действовать в соответствии с постановлением об административных нарушениях. Напоминают, размер штрафа за такие нарушения на юридическое лицо составляет от 50 до 150 тысяч. Предусмотрен он и на физлица – от 15 до 40 тысяч. Диана Дударова, Майрбек Межоев, Новости 24.